Ну, давай. Маленький Марадона. Новая фишка. Лежал мячик. Внуку не нужен. Теперь Ярик у нас. Иди сюда, Ярик. Иди в мячик играть. Яр. Где мячик? Мячик где? Ярик. Яр. Ярко. Иди сюда. Тык, гол. Все, не хочешь играть, да? Ну и дурачок. Ой. Опа. Опа. Так, стой. Я пну. Оп. Опа. Молодец. Вот так. Вот так. Ну-ка, давай сюда мячик. Пасуй мне, Ярик. Хорек. Ну-ка, дай-ка мне мячик. Ну ладно, играй. Так, мама там помогает. Тык. Давай, Ярик, давай. Малышка в футбол наигрался, набегался, теперь лежит, храпит.